Чуваки, всем привет! Сегодня мы покажем вам, как быстренько поменять поршень на моей CR-ке. Древняя некруха двухтактная. Посмотрим, что как внутри после сезона катания на новом цилиндре и на новом заводском поршне. Выкручиваем свечу, чтобы она нам не мешалась. Здесь у нас свеча большая, ключом на 21. Дальше откручиваем головкой на 12 болты крышки цилиндра. Мы их предварительно все ослабили, потому что они затянуты с нормальным моментом здесь. Снимаем головку, смотрим, что у нас там внутри. Можем поднять поршень в верхнюю мертвую точку. Пошатать, смотреть на зазоры. Ну, в целом здесь еще можно было часов 20 поездить. Но так уже накладненько. Откручиваем цилиндр. Желательно ослаблять его крест-накрест равномерно, чтобы никаких у нас напряжений не осталось, хотя это, конечно, и не обязательно. Опускаем поршень вниз и плавненько, потихонечку тянем цилиндр на себя. Оп, как только мы подняли, мы берем поршень, придерживаем его снизу, аккуратненько снимаем цилиндр. Все. Снимаем дальше стопор пальца поршня. Для этого нам нужно просто подцепить стопорное колечко чем-нибудь тонким в одно из ушек и аккуратненько снять его. После чего просто выталкиваем палец с другой стороны. Оп, все, поршень у нас свободен. Ну, в целом у нас здесь все без какого-либо критичного износа, поэтому все ок. По-хорошему, конечно, можно проверить и зазоры в шатуне на колене, и посмотреть все допуски по цилиндру, померить его овальности, ну, в общем, все, что обычно делают с двигателем. Но так как у нас здесь все новое, колено, шатун новое, цилиндр проехал один поршень, в целом мы заниматься этим не будем, просто поставим другой поршень и поедем дальше. Удаляем старую прокладку. Целиком у нас ее чисто оторвать не получится, поэтому плоскость надо после этого обязательно очистить от остатков старой прокладки. После того, как мы все проинспектировали и очистили, берем новый поршень. В этот раз я решил попробовать поставить себе Воснер. Это ковка с тефлоновыми юбками, с прикольным типа напылением. Посмотрим, как он себя поведет, насколько его хватит. Выглядит прикольно. Устанавливаем поршневые кольца. Не забываем совместить их относительно стопоров, чтобы они не проворачивались. По-другому мы их не установим. Так, двухтактным маслом подсмажем на всякий случай сепаратор. Сам подшипник игольчатый, хоть он у нас и в масле, но так как мы это все переустанавливаем и палец новый. Берем один стопор, устанавливаем его с одной стороны, чтобы концы стопора у нас были в противоположную сторону от выреза. Смазываем посадочные пальцы, смазываем все двухтактным маслом, не трансмиссионным, естественно. Ну так, на всякий случай. И устанавливаем поршень. Не забываем установить ориентацию поршня стрелкой на выпуск, она сверху. И аккуратно вставляем палец до упора. После установки защелкиваем второй стопор с обратной стороны. После того, как поставили поршень, берем новую прокладку, устанавливаем ее. Аккуратно засовываем ее на направляющую. Слегка смазываем юбку поршня
и сам поршень маслом двухтактным, для того, чтобы у нас первый запуск произвелся легко, без всяких там задиров и всего прочего. После того, как мы смазали поршень, проверяем еще раз, стоят ли у нас компрессионные кольца на поршне по стопорам, и устанавливаем все это в цилиндр. Вот так. Пару раз провернем мотор, посмотрим, как у нас ходит поршень. Можно сравнить люфты поршня. Также очистим от нагара головку, чтобы у нас все было чистое. Благо у нас здесь ничего такого нет, поэтому просто достаточно обезжиривателем либо любым растворителем. Все отлично удаляется. Устанавливаем новую прокладку головки. После чего устанавливаем уже саму головку. Оп. И начинаем потихонечку закручивать. Прикручиваем цилиндр. Обязательно затягиваем цилиндр и головку цилиндра с указанным в мануале моментом. Это очень важно здесь. Так что не забивайте и пользуйтесь динамометрическим ключом. Вкручиваем свечку обратно. Ну и в целом вся наша процедура завершена. Как видите, здесь нет вообще ничего сложного. Вы можете это сделать у себя в гараже, не обязательно куда-то отвезти в мастерскую. Если у вас все в порядке с двигателем, то замена поршня на двухтактном мотоцикле — это обычная операция, которая занимает не больше часа под пиво. Поэтому дерзайте. Всегда пользуйтесь мануалом, если что-то не знаете, и проверяйте состояние своего поршня почаще. Всем пока!